Блин, они просто заблудились, я уходил. Классно, да, вообще? Снег, наконец-то снег выпал. Не, но я уверен, что Новый год, как всегда, без снега. Я тоже так думаю, через неделю уже ноль обещают. Он растает просто, и мы будем ходить в дождь. А мы в лесу, обычно, с палаткой, с печкой. Я, скорее всего, кстати, с вами буду, потому что бабушка уезжает в Крыльце. Нет, самолет до какого я буду дома сидеть. Так что, если снега нападает, то это будет плохо очень. Я бы на самом деле, короче, всегда, кстати, Юра. Не, мы... Они Новый год у мамаши отметят. Ну, точнее, у тетки. Потом дома переночуют. А потом можем в лес поехать. Дня на два, на три. Там, короче, красные, черные, белые, осетр. Все там.